15 сентября 2019 года. Ну что хочу, ребят, сказать. Сегодня ветер такой сильный. Средний ветер, они, короче, меня никак не могу их оторвать. Много сидят. Носить я особых не ношу. А от крыш оторвать никак не, говорится, не могу, говорит, нифига. И вот после обеда пошел сильный ветер такой сегодня. И я решил его сегодня оторвать. Пусть они хоть крыло попробуют, значит. А то и блинки, как говорится, тяжело, очень тяжело оторвать их. Значит. Никак не хотели лететь, но их заставил. Значит, ветер сильный. Сейчас разочек 3, они пойдут. Это уже какие упали, вот что у меня сейчас в данный момент осталось в лету. Сейчас время никакое с них не спрашивать, потому что они какие в линьки, какие еще не летали. Пусть пока, как говорится, крыло набивается. А то вот была тишина вообще. Недели 2 жара, тишина. Не сидели. Вот, к вечеру потом еще раз поднимем. И так они будем пробовать их. О.
Вот. Ну, много я снимать не буду. Что одно и то же. Так что вот показываю, что гоняем мы птицу. Стараемся гонять и будем гонять. Да, крушуньев в этом году много, или как куликовых называют. Соколов тоже много летает. Значит, красная вчера у меня одна улетела, прилетела, полхвоста нету. Ну все, до свидания, всем привет.